vome pachitajem, i vome paklonajemca, jemu me služim. I onda stojim se pa hvali. Onda stojim prijansje žetve iz naše ust. I me ne služim nomu Bogu, me ne služim nim bagav. Me ne služim bagatstvu. Или другому вещь, или другой вещь какой-то. Мы служим живому Богу, созидательному Богу, животворящему Богу. И мы гордим этому Богу. Слава Богу, что Он тоже гордится нами. Аллилуйя. Аллилуйя. Но вы видите, заметьте слова, которые я говорю, мы служим. Но сколько вас на самом деле, сколько из вас на самом деле служат этому Богу? Не лгите. Поэтому, когда я говорю, мы служим, и вы говорите амин, амин, как будто вы тоже служите. Служите ли вы ему на самом деле? Я не уверен. Пару из вас служат ему. Но пора нам начинать понимать истинное понимание и понятие этого слова «служить Богу». Когда мы служим Богу, именно тогда мы приносим пользу Царству Божьему. Но Бог хочет, чтобы ты был таким, который приносит пользу окружающему соседу и близким, чтобы ты приносил пользу не просто смертным вокруг тебя, но чтобы ты начал приносить пользу своей жизни, своей жития, своим манером жизни, своим разговором, своим хождением, чтобы ты начал приносить пользу не просто людям смертным, чтобы ты начал приносить пользу даже самому Богу. Бог хочет получить пользу от того, что Он тебя создал. Бог хочет получить пользу от того, что Он тебя образовал. Бог не хочет, чтобы все энергии, все материалы, которые Он и тратит на тебя, чтобы они были тщетными. Бог вложил что-то в тебе. И Он хочет от тебя получить обратно от тебя, потому что Он вложил туда. Поэтому Бог говорит, есть только две заповеди в Новом Завете. В Старом их было 10. Из 10 Бог специально оставил 2 заповедей. Бог говорит, а самое главное из них — возлюби. Возлюби Бога своего. Возлюби Бога своего всем разумением своим, всем сердцем своим, все крепости своей, все движения свои. Возлюби не просто Бога. Если ты что-то любишь всем сердцем, если ты что-то любишь всем разумом, если ты что-то любишь или что-то любил когда-то всей крепостью, ты знаешь, что это значит. Ты знаешь, как это чувствуется в тебе. Теперь, если ты когда-нибудь в твоей жизни кого-то или что-то когда-нибудь возлюбил всем сердцем, тогда ты понимаешь, как ты должен возлюбить Господа Бога твоего. Теперь, любишь ли ты его таким образом? Даже первые заповеди, которые из нас не выполняют эту заповедь. Даже первые и единственные заповеди, которые из нас даже мы не дотрагиваем до этого. Даже до самой элементарной заповеди. Возлюбить Бога, Господа твоего. Насколько ты соблюдаешь это один простой заповедь, тем более остальные 9, которые были в Старом Завете. Насколько ты любишь Бога всем сердцем. Смотри в твое сердце. По-моему, твое сердце исполнено другие гадости и другими вещами.
it will give me ludmi, not all cannibal. Na skoka te siem razumeniем твоим, любишь Бога, который создал тебя, и который тебя дает дышать сегодня. Насколько ты любишь его всем разумением, всем мысли твои, чтобы они окружались вокруг этого единственного, прославленного Христа Иисуса. Насколько ты любишь сегодня все крепости, что такое крепость? Все энергии свои. Этого единственного. То достойный Бог. Давайте будем пересматривать свою жизнь. Давайте будем искренним сначала даже самим собой, а потом перед Богом. Давайте будем чистыми даже перед своей совестью. То я христианин. Даже чтобы мне не было стыдно, даже перед самим собой, мы это говорим. Потому что если я говорю, что я христианин, тогда я должен посмотреть, люблю ли я Бога, как Он это требует от меня. Давайте начнем с самого начала. Давайте вернемся к АБВ. Давайте вернемся в первый класс учения Христова. Давайте начнем с основы. Если мы хотим получить все то, что Бог дает, давайте будем любить этого Бога искренне. И тогда ты сможешь говорить, что ты служишь Ему. Дорогой мой, если любой из вас любит Бога всем сердцем, он не может мыслить себя жизнь без Него. Он даже не может мыслить себя одну секунду или одно решение без Него, потому что его сердце там, где ваше сокровище, там ваше сердце. Где твое сокровище? О чем ты помышляешь каждый день? Именно поэтому Библия говорит в Иисуса Навина, 1 глава, 8 стих, что возлюби и да не отходит уши, глаза твои из всей книги закона. Потому что ты любишь Бога всем сердцем, Он наполнит твое сердце. Если кто-нибудь из нас любит Бога, возлюбит Бога своего всем разумением, то мы будем свободны от грязных мыслей мира сего. Мы будем свободны от суеты мира сего. Мы будем свободны от переживания язычников, которые окружают нас. Давайте вернемся к этому. Давайте начнем отсюда. Возлюбить Бога. Возлюбить Бога. Бога, Господа, Бога моего. Люблю ли я Бога сегодня? Насколько люблю я Его, так как Он это требует? Насколько я люблю Его всем сердцем? Насколько я Его люблю всем разумением? Насколько люблю я Его все крепости своих? Мое отношение к Отцу. Мое отношение с тем, кто вырвал меня с того порочного мира. Мое отношение с тем, с кем мне придется проводить свою вечность. Какое мое отношение с ним? Мне придется жить не свою жизнь, но вечность. Во веки веков. Какое у меня отношение с ним на сегодняшний день? Мое сердце. Какое расстояние оно находится в отношении к Богу? Мой разум. Какое отношение он находится? В каком расстоянии к Богу? Моя крепость, моя энергия, моя сила. Насколько она посвящена служению Богу? Поэтому, когда мы всегда говорим, вы должны иметь служение, мы говорим об этом, чтобы помочь вам приблизиться к этому человеку, который так уже возлюбил вас и доказал это вам, тем, что он отдал все, то, что у него было за вас.
ils vont sexe, ils vont thème, ils vont douchou, ils vont race, ils vont crêpe. Sur touche au niveau qu'a donné vous de là, on date, pas jet, ou mais, ils vont pas dire, ils vont raspirer, ils vont Bugale, la riva plenuli, stop it via pasti, naskuka te ivolu decisions. Naskuka ya musluju, ya devaru ya sluju bogu, naskuka ita pravda. Sluju ni ya, yvon, yemuna sambi. Naskuka ita pravda. Naskuka ya lublu swevon, bonga iswevon blishne. Naskолько я служу ближнему. Насколько я выполняю заповедь Христа. Давайте откроем Евреям. 10 глава, 24 стих. Евреям 10:24. Евреям 10:24 стих. Будем внимательны друг к другу. Будем внимательны друг к другу. Поощряя любви и добрым делам. Мы благодарны Господу, что мы спасены не так. То не рад, что Он спасен, освобожден от греха, освобожден от бремя ненависти и осуждения. Мы рады, что мы спасены. Мы рады, что Бог вошел в нашу жизнь. Мы рады, что мы изменены. И мы рады, что мы не вернемся больше к этому грязному, проклятому миру Божьему. Мы рады, что мы на свободе. Мы рады, что мы идем на небо. Мы рады, что у нас появилась наконец-то смысл жизни. Мы рады за все то, что мы имеем. И слава Богу за это. Но Бог, когда Он спасает вас от этого проклятого, греховного мира, то Он спасает вас, чтобы вы были живыми примерами на славу ни вам, ни себе, на славу Ему. Чтобы вы были живыми свидетельствами того, что этот Бог, Он изменяет жизнь, того, что этот Бог, Он спасает человека, того, что этот Бог освобождает от бремени осуждения, от бремени смерти, от страха смерти. Чтобы вы были именно живыми доказательствами тому. Живыми свидетельства тому. Ты должен полноте всей своей жизни показывать на каждом шагу, что этот Бог, Он тот, который освободил меня, и Он того, кого я прославляю. Своим разговором я указываю пальцу на Иисуса. Своим хождением я указываю пальцу на Иисуса. Своей работой я указываю пальцу на того, кто спас меня. Своим отношением я указываю пальцу на моего избавителя. Своим свидетельством я прославляю Его. Сердце мое, сзади всего то, что я делаю, там есть Иисус. За мною, за моей поступкой стоит Иисус. И я стараюсь отойти сзади, чтобы Он вышел впереди. Чтобы Его видели вместе меня. Чтобы весь народ и все общество узнало, что у меня есть Господь. Чтобы все народы и всякий человек,
Чтобы каждый уста, каждое ухо и каждое глаза увидели славу того, кого когда-то распяли, но который жив сейчас в моем сердце. Дорогие мои, я хочу поощряться в любви к Нему. Я хочу поощряться в любви к Нему. Поощряя каждый день. О, укрепляя мое отношение с Ним. Я люблю Тебя, Иисус. Я люблю Тебя, Иисус. Страстная любовь к Иисусу. Страстная любовь к Иисусу. Это так Он возлюбил вас. Это так страстно Он возлюбил меня. Это так страстно Он любит вас. Если бы не так, Он не мог бы умереть за нас. И поэтому, когда Бог спасает вас таким образом, то Он ожидает, чтобы ваше житие, чтобы вы указывали пальцем, чтобы вы научили других это делать. Прославляя. И 24 стих говорит, будем внимательны друг к другу. Не потому, что они такие хорошие, не потому, что они такие нищие и больные, но потому, что так был внимательный ко мне Иисус. Иисус не сказал, чтобы я так поступал к ним. Тот, кого я люблю так сильно, не говорит, чтобы я был внимательный других. Поэтому я буду внимательный к ним. Если Иисус не это сказал, тот, кого я так сильно люблю, и Он говорит, чтобы я был внимательный другому человеку. Даже если я ненавижу этого человека, но благодаря тому, что Иисус, кого я так страстно люблю, не сказал, будьте внимательны к другому человеку, я обязательно любую ценой заплачу, чтобы только быть внимательным к этому человеку. Я возлюблю его, потому что Иисус любит его. И это по крайней мере, самый корректный образом сказать, это позорно христианской церкви, подобно нашей, что не находясь люди или людей, чтобы быть внимательными, чтобы обратить внимание тем, которые приходят к нам в церковь каяться. Это позорно, даже к тому, кого мы верим, что мы находим наследателя, как мы называем их, наставников для новообращенных христиан. Бог говорит, за каждого из них, кто кается. Каждый раз, когда кто-нибудь приходит к Иисусу, Бог говорит, вся небо радуется, торжествует, ангелы танцуют, потому что даже один грешник покаялся. Аминь. Слава Богу. Слава Богу. Аллилуйя. Аминь. Мы идем домой. Я бы не хотел быть пастором такой церкви. Но я хочу, чтобы наша любовь к Иисусу была так страстна, что мы горим исполнять Его желание. А это самое большое Его желание. Единственный случай в Библии, где ангелы радуются за любой случай, который мы считаем, что происходит здесь на земле, это только когда кто-то приходит в Бога. Это самое лучшее занятие. Это лучше, чем репетиции наших прославлений. Это лучше, чем наши молитвенные служения. Это лучше, чем все то, что мы имеем. Потому что все то, что мы имеем, ведется к этому одному цели, чтобы люди покаялись. Поэтому на это у нас должно быть больше время, чем на все другие места занятия. Поэтому в конце этого служения я буду еще раз бросать вызов ко всем членам этой церкви, чтобы люди стали
которые хотели быть работать с новыми христианами, которые Бог приводит в свое царство. Но здесь давайте будем читать дальше сначала, что Бог нам говорит. Бог говорит, будем. Дорогие мои, я говорю как пастор, тот, который Бог поставил во главе этой церкви, что на самом деле будем внимательны друг к другу. Бог говорит, будем, и мы будем. Если Бог у меня спрашивает, будем, мы будем по-любому. Во имя Иисуса мы будем. Способностью Бога мы будем. Мы будем действительно внимательны друг к другу. Будем внимательны друг к другу. Поощряя к любви, поощряя. Что это значит? Это значит то, как я люблю. Кого я должен любить? Бога в первую очередь. Кого я должен любить? Человека во вторую очередь. Но поощряя любви. Это значит, я увеличиваюсь свою любовь к Богу и человеку каждый день. Я поощряю каждый день мою любовь и внимание к другим. Давайте откроем Михея. Книга пророка Михея, 6 глава, 8 стих. Книга пророка Михея. Михея, 6 глава, 8 стих. О, человек, сказано тебе. Если вы не нашли, не беспокойтесь, потом вы найдете. Напишите, просто слушайте. О, человек, сказано тебе, что добро. Человек, сказано тебе уже, что есть добро. О, человек, сказано тебе, провозглашено тебе, проповедано тебе, что такое добро. Теперь, из чего требует от тебя Господь? Теперь, когда Бог уже тебе показал, что такое добро, что Он теперь требует от тебя? Что Он требует от тебя? Дорогие мои, всякий раз, когда мы приходим к Богу, когда Бог уже спас нас, мы шли этой дорогой, Бог нас взял и говорит, что это гибительная дорога. Тебе нельзя идти туда. Поэтому стоп, мы остановили. И Бог повернул нас обратно. Он говорит, что это путь смерти. Но теперь иди таким образом. Это есть путь жизни. Противоположный путь. И когда он уже повернул наше лицо, из губительного пути, правильно, пути жизни, мы уже стоим на этой пути. Мы, каждый из нас, кого Бог спасает, кого Бог приводит в свое царство, должен задать тебе один вопрос. Теперь сказано мне, что благо. Теперь я уже избавлен, я уже получил новость, я уже получил весть эту добрую. Теперь уже сказано мне, что хорошо, что добро. Что же Бог требует от меня ныне? Что же Он теперь требует от меня? Каждый из вас, Бог уже спас вас, слава Богу. Но начните задавать себе этот вопрос. Что же теперь Бог требует от меня? Что ты требуешь от меня, Господь? И что ты требуешь, я рад это делать. Это то, что значит служить Богу. Это то, что значит служить Богу. Всегда и постоянно спрашивая у Бога, Господи, теперь же, что ты требуешь от меня? Господь, ты уже показал мне благой путь.
No što te trebuješ od mejatike. Bog govori, поощряй се любви и добрым делам. Поощряй любви и добрым делам. И если мы считаем Михея дальше, мы видим, что то же самое вещи делают. Он говорит, чего требует от тебя Господь? Действовать справедливо. Это значит, ходить любви. Любить дела, опять дела. Like добрым делам. И любви дела. Милосердие. И смиренно мудро. Не гордится, не хвалится, смиренно мудро. Ходить перед Богом своим. Ходить смиренно мудро перед Богом своим. Он уже спас тебя, он уже спас меня. Вы заметите себя что-то здесь. Успешные христиане, христиане, кого Бог употребляет сегодня, и кого Бог будет употреблять завтра. Это есть те христиане, которые спрашивают у себя самого. Когда они уже пришли к Богу, они спрашивают у Бога. После того, как Бог уже спас их, они спрашивают у Бога: Господи, что я могу делать для Тебя? Что Ты требуешь от меня сейчас? Что мне надо делать? Это есть те христиане, которые успевают во всех путях их. Есть те христиане только, если вы пишете это, только те христиане, которые и то или иным способом спрашивают у Бога: теперь Ты уже спас меня, что Ты теперь требуешь от меня? Они использовали Бога. Они успевали христиане. Давайте откроем Псалом 33, 15. 33 Псалом, 15 стих. Уклоняйся, давайте начнем с даже 13 стиха. 13 стиха по 15. Хочет ли человек жить и любит ли долгодействие, чтобы видеть благо? Алло? Хочет ли человек жить? Ты человек? Хочешь ли ты жить? Хочешь ли ты жить? И вы говорите, хочет ли человек жить? И любит ли долгодействие? Долгодействие, чтобы видеть благо? Тогда 14 стих. Удерживай язык свой от зла и уста свои от коварных слов. Мы уже проповедовали об этом 2 недели тому назад. Теперь 15 стих. Уклоняйся от зла и делай добро. Ищи мира и следуй за ним. Когда Бог тебя спасает с одной стороны, Он ожидает тебя позитивные действия. Ты шел этим путем, Бог остановил тебя. Он тебя повернул другим путем, обмел тебя, очистил тебя. Что же Бог теперь требует от тебя? Что же теперь Бог требует от тебя? Уклоняйся. Ты уже уклонился от зла. Теперь делай добро. Поощряя любви и добрым делам. Библия говорит, покажи мне твою веру. Твои действия, твои дела. Имеет ли кто из вас вера? Покажите мне ваши дела. Какое у тебя дела? Это значит служение. Тогда я могу сказать, что у тебя есть вера.
Είναι λικτό εις βας, δεν πακαγίζεται με βασιλέλα. Πακαγίζεται με βάσες λούσες. Это есть актуальный вопрос, о котором Дух Божий обращается в нашей церкви сегодня. Мы должны любить Бога по-настоящему. Мы должны возлюбить Бога не просто своим разумом, но прежде всего своим сердцем. Мы должны любить Бога не своими словами только, но прежде всего своей крепости. Все то, что у нас есть. Мы должны любить его на деле. Мы должны любить его ощутимо. Когда мы любим его, мы служим ему. Если он спас нас, если он избавил тебя, человек, от зла, что же теперь он требует от тебя? Задай ему этот вопрос. Господи, что ты теперь требуешь от меня? Может быть, хочешь, чтобы я работал, и чтобы я поддерживал твое дело финансово. Что ты требуешь от меня? Говори мне, Господь. Я буду это делать. Может быть, хочешь, чтобы я пел, чтобы я, через мои слова, свидетельства, привел других в церковь. Что ты требуешь от меня? Я хочу знать, Господь, что ты требуешь теперь от меня? Я буду делать. Может быть, хочешь, чтобы я утверждал других, чтобы я наставлял других. Что ты хочешь от меня теперь, когда ты уже избавил меня, о, человек, что ты теперь, Господи, требуешь от меня? Я буду делать. Что ты требуешь от меня? Но по-любому Библия говорит, поощрять, любви, добро. Теперь давайте откроем это место Писания еще раз. Евреям 10, 24. Евреям 10, 24. Евреям 10, 24. Который мы уже читали. Будем внимательны друг к другу. Бог ожидает от нас, поощряясь. Вообще-то, здесь, заметьте себе слово, что здесь написано не поощряясь, а здесь написано поощряя. Я хочу вам сказать, что в греческом переводе, некоторые английские переводы, здесь написано поощряя других любви и добрым делам. Мы делаем добрые дела, и мы любим, но этим мы поощряем не просто сами по себе, но мы не поощряем просто, мы поощряем других любви и добрым делам. Теперь в своей жизни, твоя жизнь толкает ли кого-то любви и добрым делам? Твоя жизнь поощряет ли кого-то добрым делам и любви? Постоянно, каждый день я хочу видеть, чтобы кто-то любил Божьего Иисуса. Каждый день своим действием, своим разговором, лучше, чтобы я не говорил, но когда я буду говорить, чтобы это слово, даже если она будет только одно слово, чтобы она способствовала другим поощряться, чтобы любить Богу, чтобы они возлюбили Бога Божия, возлюбили друзей Божия, возлюбили Божия братьев и сестер, поощряя в любви, и чтобы побуждать людей делать добрые дела. Можешь ли ты сказать это о твоей жизни? Я еще стараюсь, я еще не пришел, я еще не достиг. Каждый день я стараюсь об этом. Чтобы каждое мое действие поощряло других. Чтобы они любили кого-то Божьего. Чтобы они любили Иисуса Божьего. О, человек! Показано тебе, что добро.
So che te per gospel travel, perché vi giudici su detto, lo via boga, della è dobre della, non è prosta te, hasta non li vea meta, non passerà a drugir, lo via boga. Lo via drugir ude. I passerà a drugir, dobre della. Oh, shalovek! Skaza na tebia sto dobro. So the book, travel, tebia. Ni ujele bo tebia sosda, e tebia spa. Toka so bit pra boshu, su jizin. Je vais être bolé de socle, les vagues. Nous bit boka. Et nous dé. Pashiraya vete nous vit boka. Pashiraya vete nous vit nous dé. I pashiraya dobre de la. Ni ujele bo tebia sosda. So bitoka pisat melom na daske skuzu jizne. Ele pisa shenile evumage suji ise. Espaço te deixa me ter já toca ver com dela. Te do jeito dela. No glav. So bok te pe ajidai to te bia. So bit for ye to a ya jese. So bit for ye jese. So bit national pashirat kavota. Double dela. So bit national pashirat kavota. Nu bit bok. Pускай ваша жизнь будет построена так. Пускай каждый день ваша жизнь была построена так, дорогие мои. Release. Что каждый день Господь Яшука будет благословен для кого-то. Хоть одного человека. А тебе одного, дорогой мой. А тебе одного. Give благословение а тебе одному человеку. Oh, Господи, дайте, если я не увижу этого человека, но моей молитвой я еще прикоснусь кому-то. В своей комнате, когда я молюсь, я хочу прикоснуться к кому-то. Дай благословение для кого? О, Иисус, для этого мы живем. Мы не живем эгоистическую жизнь, но мы живем жизнь, который должен радовать других. Мы не должны раздражать других, но мы должны поощрять других. Я вам хочу показать 3 способа, как вы можете это сделать. 3 способа, как вы можете поощряться любви и добрым делам. Как вы можете не просто поощряться сами в любви и добрым делам, но как вы можете способствовать других поощряться в любви и добрым делам. Давайте откроем, пожалуйста, Евреям же, 13 главу, первые 3 стихи. Евреям, я быстренько сейчас. Евреям, 13, первые 3 стихи. Это первый способ, как вы можете поощряться в вы сами и другие поощрять. Хорошо? Братолюбие между вами да пребывает. Братолюбие между вами да не отсутствует, да пребывает. 2 стих. Странолюбие. Есть разница между этими двумя понятиями. Есть братолюбие, есть странолюбие. Это значит способно любить чужих, способность любить людей, которые нам не знакомы, способна любить людей, кого мы не знаем, способна любить иностранцев, способна любить иноземцев, способна любить иногородних, способна любить людей других деноминаций, способна любить людей другой церкви, страна любви.
strana lubia nizabivite. Ibo shares nivo. Nikaturi niznaya. Akazali gosti prinsvo. Angelam. Das nasze bute gosti. Говорит, у меня ничем кормит гость. Может быть, не гость принимает, может быть, ангела принимает. Иисус говорит, плохому рабу, я бы голоден, ты меня не кормил. Я бы в тюрьме, ты меня не посещал. Я бы баним, ты меня не навестил в больнице. Поэтому я бросаю тебя в озеро огненное. Но доброму рабу он говорил, я бы баним, ты ухаживай за мной. Я бы голоден, ты меня накормил. Ты принял меня, когда я был странником. Войди в покой. И входи твоего отца. Это значит поощряясь любви ко всем. Почему? Потому что Бог любит этого человека. И он поощряет любви к нему. И потому что я люблю этого Бога, я делаю все то, что он мне говорит. И Бог говорит, это даже на пользу нам. Потому что таким образом мы принимаем Иисуса Христа самого. Иисус никогда не был в тюрьме, но он говорит, когда я был в тюрьме, вы навестили меня. Иисус никогда не был больным, но он говорит, когда я был больным, он имеет в виду. Когда вы это делаете, я дикий. И для иноплеменных, или как здесь написано. Третий стих. Помните узников. Это значит, людей в тюрьме и так далее. Помните узников, как бы и вы с ними были в узах. И страждущие, как и сами находитесь в тебе. Это значит, мы должны себя ставить на их место. Кто-нибудь слышит меня? Так это первый шаг, как мы можем поощряться в любви и добрым делам. Братолюбие и странолюбие. Второй путь, как мы можем поощряться в любви и добрым делам. Галатам 6. Галатам 6, 1, 2. Братья, если и падет человек, какое согрешение, вы духовные, исправляйте такого в духа кротости, наблюдая каждый за собой, чтобы не быть искушаемым. Я еще раз читаю первый стих. Братья, если и падает человек в согрешении, вы духовно исправляйте такого в духа кротости, наблюдая каждый за собой, чтобы не быть искушаемым. Второй стих. Носите бремена друг друга, и таким образом исполните закон Христов. Если кто-то ошибается, второй способ, как мы можем поощряться в любви добрым делам, это исправлять друг друга кротости и в любви. Кротости, наблюдая за себя, не видя себя выше этих людей, но в кротости. И нося их бремя, переживая за них, молясь за них. Носите их проблемы как свои проблемы. Сколько из нас это делает на самом деле? Я не знаю. Но если мы готовы это делать, носить бремена друг друга, то для нас это не будет проблем. Заботьтесь о тех, кого Бог призывает. О тех, за кого Бог переживает. Это будет самое легкое сделать. Потому что мы готовы носить бремя друг друга. Третий способ, как вы можете поощряться в любви к добрым делам, и до того, как я это скажу, вы видите, если вы хотите, чтобы кто-то любил вас,
we don't need to be drugi. Yes, we had tite, so we thought bil dobrim kwam, we don't need to dobrim drugi. Biblia говорит от Луки 6:38, что какой дайте и дано будет вам. Мы часто это употребляем в отношении к деньгам. Но там речь не идет только о деньгах. Бог даже не говорит, что давать. Бог просто говорит, дайте и дано будет вам. Какую меру вы мерите, такую меру будет мерено вам. Если ты даешь, если ты хочешь любовь к тебе, люби людей. Если ты хочешь, чтобы люди давали тебе что-то, давай людям. Они будут тебе давать. Теперь третий способ, как нам поощряться в любви к добрым делам, и как нам побуждать других к этому делу. Давайте откроем 1 Коринфянам, 9 главу. Я не связан им, я не связан другой. Я свободен, в принципе. Я лично свободен. Но считайте дальше, ибо будучи свободен от всех, я всем поработил себя, дабы больше приобрести. Некоторые люди, они стараются быть независимы. So я независим от тебя, кто ты для меня, но ты справляешь, и ты стараешься им подсказать что-то, они тебя, они от тебя стараются быть независимы. Но на самом деле, они в рабстве их эмоций, они в рабстве их раздражения, они в рабстве их гордости. Но даже Павел, который на самом деле свободен от всех людей, он себе поставил под всеми людьми, чтобы он мог служить. Он зависимый, но он себя сделал независимым. Чтобы он мог любить Божье. Чтобы он мог поощряться в добрым делам кому-то. Чтобы он мог кого-то спасти. 19 стиха. Ибо будучи свободен от всех, я всем поработил себя, он сам. Себя сделал зависимым. Всем остальным людям. Они недостойны ему, но он себя поставил в проблему. Чтобы служить им. Чтобы просто мог кого-то благословить. Чтобы просто мог кого-то любить ради Христа. Христа ради. Он ниже меня, он беднее меня, но я себя ставлю под ним. Чтобы просто как-то мог исполнить заповедь Христа. Вот это христианин. Вот это служитель. Вот это добрый дела. Вот это плод Духа Святого. Аллилуйя. Господь, сделай нас такими. Сделай нас такими, Господь. Будучи свободны от всех, поставляй себя под. Некоторые из нас, мы хотим, чтобы нас все видели, что я такой независимый, что ты для меня, что ты для меня. Я какой я, самый главный. Но Бог говорит, а те я свободен, но я тебя ставлю под всеми людьми. И здесь Библия говорит дальше, дабы больше приобрести. Hello? Гордостью ты никого не приобретаешь. Твоей независимостью, что я такой большой, ты никого не приобретешь. Для Бога. Если ты хочешь кого-то приобрести, делай себе, поработи себе под кого-то. И Библия говорит, 20 стих, для иудеев я бил как иудей, чтобы приобрести иудеев. Для подзаконных бил как подзаконник, чтобы приобрести подзаконник. Для чужих закона, как чудный закон. Как чудный закон. Не будучи чужд закона перед Богом, но под законом Христу, чтобы приобрести чудный Христу. Для немощных бил как немощный, чтобы приобрести немощных. Для всех сделался всем, чтобы спасти, по крайней мере, нисколько. Это же делаю для Евангелия,
să bibiți să ușească-com, Ivo. Dele litizio, să bibiți să ușească-com. Евангелие сегодня? Давайте станем. Давайте поднимем наши руки, будем молиться. Библия говорит, о человек, сказано тебе, что добро. Сказано тебе сегодня, дорогой мой, что добро. Бог тебе уже спас. Теперь что Он ожидает от тебя? О, Бог ждет тебя все еще. Он ожидает какие-то действия позитивные от тебя сегодня, дорогой мой. О, человек, сказано тебе уже, что добро. Что Он теперь, что Бог тебе требует от тебя. Давайте каждый из нас попросим у Бога. Господь, что теперь ты требуешь от меня? Что ты теперь требуешь от меня? Ты уже меня спас, я знаю, слава тебе, Господи. Но что я могу делать, чтобы принести пользу кому-то? Что я могу делать, чтобы принести пользу Богу? Что я могу делать, чтобы любить Бога больше? Что я могу делать, чтобы любить людей больше? Что я могу делать, чтобы поощряться к добрым делам? Что я могу делать, Господи? Чтобы других побуждать и поощрять добрым делам. Что я могу делать, Господь Бог мой? Чтобы побуждать других любить тебя больше. Чтобы побуждать других любить ближних больше. Что я могу делать, Иисус? Подскажи мне. Ибо ты показал мне все добро. Ты показал мне, ты встретился со мною. Ты показал мне путь жизни. Ты избавил меня от смерти. Ты избавил меня от проклятия. Теперь что я могу делать для тебя, Господи? Господь, Господь, Господь. Господь, Господь, Господь. Возьми своего раба в рука. Возьми своего раба в рука, Господь. Возьми меня, употребляй меня, Господь, чтобы поощряться делам, которые мне призваны. Господь, во имя Иисуса. О, Иисус, во имя Иисуса. Чтобы научиться брать бремена друг друга. Чтобы научиться поправлять других, духа кротости. Чтобы любить других. И давать всем другим все то, что я бы хотел получить, Господь. Чтобы я могу поставить себя под других ради Евангелия, Христа ради. Чтобы я еще могу кому-то еще что-то полезное делать. Господь, помоги мне в этом. Я нуждаюсь в Тебе, Иисус. Дух Святой, я искренне нуждаюсь в Тебе, Господь. Как я могу быть более полезным? Как я могу быть более полезным для Царства? Как я могу быть более любимым для Господа своего Иисуса? Как я могу любить Иисуса больше? Как я могу любить людей больше? Дух Святой, вооружай нас. Вооружай меня, Господь, в этом, чтобы я могу поощряться к добрым делам. Господь, помоги мне в этом, чтобы я могу других побуждать любить Тебя больше. Поощрять Твоей любви, Господи. Я прошу Тебя, измени меня. Измени меня, Иисус. Измени меня, Господь. Чтобы я мог сказать, что я служу Тебе. Не в слове, но в делах. Чтобы я могу сказать, что я люблю Тебя всем разумом. Чтобы я могу сказать, что я люблю Тебя всем сердцем, Иисус. Чтобы я могу Тебе сказать, я люблю Тебя всем крепости, Спаситель мой. Чтобы я могу сказать, что я люблю Тебя всем имением своим. Господь Иисус, сделай это чудо в жизни Твоего народа. Сделай это чудо в моей жизни, Господь.
Dela eta Shuda. Shuda bit ka Christos. Jid ka Christos. Hadid ka Christos. Слава тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Амин. Я хочу знать, если у нас есть люди здесь, которые пришли первый раз в это служение. На это служение. Первый раз вы пришли сюда к нам, первый раз. Слава Богу за вас. Мы приветствуем вас, особенно тех из вас, которые впервые попадают на подобное собрание. Особенно тех из вас, которые не уверены, что они омыты кровью Иисуса Христа. Особенно тех из вас, которые не уверены о смысле их жизни. Те, которые не знают, что есть небо, или есть рай, или есть ад. Те, которые еще не вошли в этот узкий путь. О, мы рады за вас сегодня. Мы рады за вас сегодня. Мы рады за вас сегодня. Потому что сегодня вы сможете познакомиться с тем, кто полагает свою жизнь за вас. Потому если вы из этой церкви первый раз, и если вы хотите познакомиться с Иисусом, мы приглашаем всех вас, выйдите сюда наперед во имя Иисуса. Все, кто в нас первый раз, пожалуйста, мы ждем вас. Подойдите сюда, будьте благословлены, аплодисменты в зале. Мы благодарны Господу за вас. Выходите сюда, аллилуйя. Радуйтесь за них, радуйтесь за них, радуйтесь за них, радуйтесь за них, радуйтесь за них. Библия говорит, что небо радуется об одном грешнике, который кается. Ангелы радуются. Поэтому радуйтесь. Аллилуйя, мы рады за вас. Бог говорит, когда кто-то из его создателей, когда какой-то хотя бы один человек, который раньше жил без Бога, независимо от Бога, когда один подобный человек приходит в контакт с Богом, Бог говорит, что Бог прощает ему все его грехи, Бог омывает его весь от всякого греха. Поэтому, дорогие мои, я не хочу знать, какими вы были грешниками. Сегодня все эти грехи опускаются вам во имя Иисуса. Потому что Иисус умер за вас, чтобы ваши грехи были прощены. Это не сказка, это не рассказ, это реальность, которая изменила мою жизнь, которая изменила жизнь всех этих людей. Ваша жизнь может быть изменена сегодня. Вы можете оставить этот зал сегодня без ваших грехов. Вы можете оставить это место без ваших бед. Вы можете оставить это место без ваших проклятий. Вы можете оставить это место без вашей болезни. Если вы прикоснутся, если вы призовете к Иисусу сегодня, Библия говорит, всякий, кто призовет имя Господня, спасется. Если вы призовете этому имени сегодня, я уверяю вам, что если вы призовете именем Иисуса всем сердцем, и если это не шуточное дело, что я просто так ради приличия, но если вы это делаете всем сердцем, что вы будете спасены, ваша жизнь изменится кардинальным образом. Вы станете новым человеком. О, вы начнете служить Богу святости, любви. Вы начнете быть благословения для ваших близких и родных. Люди будут смотреть на вас и будут улыбаться. Люди будут смотреть на вас и будут рады. Чтобы у вас не было заброшенное, вы можете начинать новое в настоящее. Преклоните ваши головы и поговорите с Иисусом. Закройте ваши глаза и преклоните вашу голову.
Prezaviote Iisus, щоб він простив вам ваші грехи. Своїми словами, як ви можете. Prezaviote йому, що Ісус простив не моїх. Я каюсь, простив мене. Я каюсь, простив мене. Ми всі грешники. Осознаете, что вы грешники, и что вы беспомощны в ваших грехах. И призовете к Нему. И я уверяю вас, Он услышит вас. Здесь Он даст вам покой. Здесь Он даст вам святость. Здесь Он даст вам освобождение и избавление. Здесь Он даст вам свободу. Вы можете призывать Его имени сегодня. Своими словами. Он простит вам ваши грехи. Он избавит вас от алкогольной зависимости. Есть некоторые из вас, которые пьют. Бог хочет освободить вас. Он хочет освободить вас от болезни. Просто искренним сердцем, всей душой. Призовете того, кто умер за вас. Призовете того, кто отдал свою жизнь за вас. Аллилуйя. Молитесь Господу. Аллилуйя. Повторите, пожалуйста, за мной эту молитву. Все, которые вышли впереди. Всем сердцем, пожалуйста, все искренностью. Господи. Громко. Господи. Я благодарю Тебя, что Ты мой Господь. Я каюсь во всех своих грехах. И я призываю Тебя, Господь. Помилуй меня. Помилуй меня. Прости мне все мои грехи. Иисус, прикоснись ко мне сегодня. Измени мою жизнь. Я хочу посвятить свою жизнь Тебе с этого дня. Освободи меня от всякий недуг, от всякой болезни, от всякой зависимости. Чтобы я начал по-настоящему жить с Тобой и служить Тебе со сегодняшнего дня. Благодарю Тебя, Господь, что Ты уже ответил. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Господь, во имя Иисуса я запрещаю всякие дела сатаны, всякие дела вражеские в жизни этих людей. Дьявол, я повелеваю Тебя, убери свои руки прочь из жизни каждого из них во имя Иисуса. Я повелеваю, чтобы там, где была болезнь, чтобы здоровье вернулось. Я повелеваю, чтобы эта почка исцелилась во имя Иисуса. Я повелеваю, чтобы эта кожа